Slide below that. A po Bielorusku? Что у меня, это же грех. Но прежде чем мы проведем сегодня нашу жеребьевку и познакомим вас с конкурсантами, позвольте представить вам наше международное жюри. Популярная певица Анни Вески, Эстония. Популярная певица Калиопи, Македония. Продюсер Юрий Квиленков, Украина. Популярная певица Карина Кириак, Румыния. Популярный певец Веселин Маринов, Болгария. Народный артист Белоруссии Александр Тихонович, Беларусь. Популярный певец и актер Алессандро Сафина, Италия. Дамы и господа, председатель жюри, композитор, народный артист России Максим Дунаевский, Россия! Друзья, еще раз громкие аплодисменты жюри 21-го международного конкурса молодых исполнителей эстрадной песни «Витязь 2012». Конкурсанты определят свое время. Сегодня они определят свои порядковые номера, и эти номера будут соответствовать их выступлениям на ближайшие два конкурсных дня. Сейчас же мы будем приглашать конкурсантов на сцену по алфавитному порядку тех стран, из которых они приехали. Джуджа Иванчич, Босния и Герцеговина. Номер 17. Stvar, da bi ti je vratio, gledaj to sam samo ja, uvek sam te voleo, nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, to moje brodolom, idi samo, samo idi tamo, leti pevaj srce drugome daj. Al znaj da zbogom nije kraj, nije moje ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moj. Джордже Йованчич, Босния и Герцеговина. Джордже, stay with us, please. Друзья, вы знаете, Джордже признался нашим журналистам, что в своей стране ему нравится, его удивляют по-особенному две вещи. Это красивый сербский язык и девушки. Браво! А давайте попросим, чтобы Джордже что-нибудь сказал на своем красивом сербском языке, но на сей раз что-нибудь в адрес наших красивых белорусских девушек. Джордже, you said that in your country the most beautiful were Serbian language and girls, yes? Please, say something for our Belarusian girls. But in Serbian language? Yes. Just a second.
mojoj zemlji djevojke su jako lijepe, ali tvoja ljepota me inspirisala da učinim ovo. Ti si prelijepa. You are beautiful. Georgia, come closer. You are from Bosnia and Herzegovina. You speak your native language is Serbian yes. language. Дорогие друзья, сейчас мы услышим, как на сербском языке красиво можно говорить о любви. So please some words, some phrases about love in Serbian language. Kako da nađem čas kao stvoren samo za nas, da kažem ti sve što na srcu ležalo je, nek nebo se otvori, da zvijezde proliju svoju čar, jer si ti od Boga meni dar. This is the part of song that I wrote. It's dedicated to a girl? Yes, yes. Это посвящение девушке, признание в любви.